Российский дрон в Польше, атака, саботаж или случайность, реакция НАТО не за горами. Венгерский премьер получил встряску от своего кумира. Не такого звонка он ожидал. Вашингтон готовится включить в игру тяжелую авиацию? Решительные шаги Белого дома, эскалация или мир через силу? Все детали расскажем. Объявления войны не будет, но в ответ на решение президента оппонент мобилизует войска. Напряжение растет. Где именно наблюдается наибольшая концентрация рецидивистов в России? Ответ вас удивит. Версия властей удивит еще больше. Эти и другие самые важные новости вечера среды 20 августа. Эксклюзивные подробности. Вы смотрите информационный выпуск «Нехта». Оперативно о событиях в России, Беларуси, Украине и мире. Раньше и понятнее других. Все, что нужно знать сегодня. Взрыв недалеко от Варшавы, и вот на кукурузном поле в Осинах, примерно в 100 километрах от белорусской границы, находят дрон. Прокуратура официально подтверждает, это был военный дрон, и все указывает на то, что это мог быть российский «Шахед». По официальной версии, никакого нарушения воздушного пространства Польши зафиксировано не было, а найденные на месте обломки сначала осторожно называли частью старого двигателя с пропеллером. Но польская газета «Речь Посполитая» ссылается на полицию, пишет совсем другое. Это мог быть иранский дрон «Камикадзе» и «Правда», которым Россия почти каждую ночь атакует Украину. Если это действительно «Шахед», ситуация крайне тревожная. Польша – страна НАТО, и падение российского дрона на ее территории ставит вопрос не только о безопасности самих поляков, но и об ответственности всего Альянса. Подобное уже происходило. В ноябре 22-го ракета ударила по зернохранилищу в Пшеводове и убила 2 человек. Тогда НАТО предпочло сгладить углы и не обострять ситуацию. Мы анализируем все возможные сценарии, насколько это касается доклада оперативного командующего о ситуации в воздушном пространстве. Согласно предварительному анализу, радиолокационные системы не зафиксировали нарушения польского воздушного пространства. Это не означает, что мы не будем это проверять. И это также одна из гипотез, которую необходимо учитывать. Мы также не должны исключать, что речь может идти о дроне, используемом для контрабанды. И вот что настораживает: Осины – это всего несколько десятков километров от Варшавы и каких-то 100 километров от границы с Белоруссией. Совпадение? Или кто-то проверяет, как далеко можно дотянуться? О том, может ли РФ намеренно атаковать Польшу сейчас, или это пробы пера, попытки замерить скорость реакции Альянса, мы спросили у военного эксперта Дмитрия Снегирева. Следует отметить, что пуски осуществлялись именно с территории Республики Беларусь. И тактико-технические характеристики данного дрона «Обманки» позволяют говорить о том, что это не российские дроны, которые были выпущены по территории Украины вследствие действий радиоэлектронной борьбы. Силы обороны Украины изменили свой курс и, соответственно, нарушили воздушное пространство либо балтийских государств, в нашем случае, соответственно, Польши. Нет, речь идет о целенаправленном характере провокаций. Причем, заметьте, эти провокации осуществляются на фоне заявлений российской стороны о возможности отработки во время совместных российско-белорусских учений на территории Республики Беларусь, сценариев применения и орешника, и, соответственно, тактического ядерного вооружения. Привидение «Дружба». Перебитый несколько дней назад трубопровод снова начал работать. Министр иностранных дел Венгрии поблагодарил россиян за быстрый ремонт и обвинил Киев в атаках на энергобезопасность страны. Поставки нефти в Венгрию по нефтепроводу «Дружба» восстановлены после атаки Украины 2 дня назад. Мы ожидаем, что Украина больше не будет наносить ударов по этому жизненно важному трубопроводу. Это не наша война. Венгрия должна оставаться в стороне от нее. Венгрия снова кричит о чужой войне, но качает российскую нефть так, будто бы ничего не происходит. В Киеве ответили жестко. Министр иностранных дел Андрей Сибига напомнил, что Будапешт сам годами цеплялся за российскую зависимость, игнорируя все предупреждения. Еврокомиссия же не увидела никакой угрозы для поставок в ЕС. Получается, истерика Сиярта – это не про энергетику, а про привычную роль адвоката Кремля в Европе.
Прямо из овального кабинета после закрытых переговоров с европейскими лидерами Дональд Трамп набрал премьер-министра Венгрии и задал один прямой вопрос. Почему он блокирует путь Украины в ЕС? По информации Bloomberg, инициатива исходила не от Вашингтона, а от самих европейцев. Они попросили Трампа использовать свое влияние и прижать Орбана, который снова играет на руку Кремлю. Источники агентства утверждают, Орбан во время беседы не только пытался объясниться, но и проявил интерес к будущим переговорам Путина и Зеленского. Публично венгерский лидер об этом молчит, но накануне снова заявил, что членство Украины в ЕС не должно быть связано с вопросами ее безопасности. Войска НАТО на украинской земле. Сотни военных могут оказаться в Украине подальше от фронта, правда, но с конкретной миссией. Тренировки, разведка, контроль границ и не только. Еще недавно это звучало как фантастика, но теперь как реальный сценарий. По данным Bloomberg, около десятка стран готовы отправить своих солдат. Белый дом уже обсуждает детали пакета гарантий безопасности от обучения украинских бойцов и обмена разведданными до контроля границы и возможного размещения элементов ПВО. Все это под зонтиком Дональда Трампа, который поддержал план, но сразу отметил, американских солдат в Украину он не отправит. Пакет гарантий безопасности для Украины будет сформирован уже на этой неделе по плану, предусматривающему введение европейских войск в рамках потенциального мирного соглашения. Встреча европейских чиновников во вторник сосредоточилась на плане отправки британских и французских войск в Украину в рамках мирного соглашения, включая численность и позиции военнослужащих. Лондон и Париж готовы действовать, а остальные европейские столицы ждут сигнала, чтобы закрепить решение. Переговоры идут жесткие, где именно будут размещены войска, в каком составе и что станет их мандатом. Воздушная поддержка США для Украины – это вариант и возможность, говорит пресс-секретарь Белого дома. Журналисты уточнили, что именно подразумевается под американскими гарантиями безопасности и воздушной поддержкой. Президент четко заявил, что американские войска не будут развернуты в Украине, но мы, безусловно, можем помочь в координации и, возможно, предоставить другие средства гарантии безопасности нашим европейским союзникам. Президент понимает, что гарантия безопасности имеет решающее значение для обеспечения прочного мира, и он поручил своей команде по национальной безопасности координировать действия с нашими друзьями в Европе, а также продолжать сотрудничество и обсуждение этих вопросов с Украиной и Россией. На кону будущее всей войны. Для Киева это шанс получить реальные гарантии безопасности, а для Кремля новое унижение. НАТО фактически окажется в Украине. Вопрос только в одном: проглотит ли Путин такую пилюлю и успеют ли договориться лидеры до его возможной встречи с Зеленским? Мобилизация в ответ на решение Трампа, атомная подлодка, тысячи морпехов и миллионы ополченцев. Звучит как сценарий блокбастера, но это уже реальность. Одна сторона демонстративно стягивает силы, заявляя о борьбе с наркокартелями, а другая отвечает мобилизацией целой армии добровольцев и обещает, что империя не ступит на священную землю. Венесуэла готовится воевать с США. На этой неделе я запущу специальный план, гарантирующий охват более 4,5 миллионов ополченцев по всей территории страны. Ополченцы подготовлены, активированы и вооружены. Власти Венесуэлы официально говорят о планах охватить более 4,5 миллионов бойцов. В то же время их противник усиливает группировку: подлодка, эсминцы, крейсер, авиация и тысячи военных. Но эксперты отмечают, все это больше похоже на политический сигнал, чем на реальную подготовку к войне. Регион входит в новый виток напряженности, где каждый шаг выглядит как провокация, а ставки растут с каждой неделей. Тысячи ядерных боеголовок к 2030-му. Так выглядят прогнозы США о том, куда движется Китай. Пока официально Пекин клянется никогда не применять атомное оружие первым, но факты говорят о другом. Строительство сотен шахт, новые мобильные комплексы и модернизация арсенала темпами, которых не показывала ни одна ядерная держава. Сегодня речь идет примерно о 6 сотнях боеголовок и сотнях пусковых установок, часть из которых уже способна достичь континентальной Америки, и это только начало. Пентагон уверен, стратегия Китая может включать превентивный удар, если под угрозой окажутся его системы управления и ядерные силы. Действительно ли Китай готовится к активному ядерному конфликту? Спросили об этом у военного эксперта Дмитрия Снегирева. Пекин четко выстраивает данную стратегию внешнеполитических заявлений и, соответственно, действий
как политического, так и военного руководства. То есть показать себя основным соперником Соединенных Штатов. Более того, последние заявления Российской Федерации, они фактически повышают субъектность Китайской Народной Республики на международной арене. В том числе и в вопросах, связанных с окончанием войны в Украине. Речь идет о том, что, по мнению Российской Федерации, именно Китай должен выступить одной из стран, которая предоставит украинской стороне гарантии неповторения сценария 2022 года. Гонка вооружений выходит на новый уровень от маломощных точечных ракет до межконтинентальных монстров с мегатоннами мощности. Вопрос только в том, сколько времени осталось до момента, когда баланс страха снова изменится. В какой сфере в России работает больше всего уголовников? Правильно, в образовании. Там начали исчезать ректоры. Эпидемия какая-то. Один за другим. То дело о хищениях, то обвинения во взятках, то даже убийство в обвинительном заключении. Система словно открыла для себя новую охоту. Высшая школа превращена в полигон уголовных дел. В 2025-м число процессов против руководителей вузов рвануло вверх. Уже 12 эпизодов менее чем за год и 10 приговоров. И это не случайность. За каждым уголовным делом стоит не только следствие, но и кадровые перестановки, политическая лояльность и деньги. Университеты крутят миллиардами, и любая операция от гранта до закупки бумаги может стать петлей на шее ректора. Такая зачистка превращает должность в смертельно опасную игру. Шаг влево, шаг вправо, и ты под следствием. Одни ректоры теряют свободу, другие — жизнь, а вся система образования скатывается к выживанию, где во главе остаются не визионеры, а те, кто умеет только прислуживать и прятаться. Отдельное спасибо, что досмотрели до конца. Спасибо за ваше доверие. Жду развернутых комментариев, лайков и репостов. Это важно, чтобы нас становилось больше. На этом пока все. До новых встреч и хороших вам новостей.